еще Советский Союз и Соединенные Штаты их, собственно, выбирали, потому что слабый контроль. Времени нет для того, чтобы оценить, если массированно запускать, можно перепутать с межконтинентальными, с ядерными и со всем остальным. Поэтому вот, вариант ограничений, который должен срабатывать, чтобы не упасть всему миру ядерную войну, очень незначительный и по времени, и по сути. И поэтому убирали э, по договору. Ну а потом, э, соответственно, россияне и американцы повыходили из договора, а Украину заставляли, я это хорошо знаю, потому что... Если вам было интересно, то вы хотите и больше экспертной информации, Приходьте на мой YouTube канал Генерал Игр